Первая половина выдалась такая нервозная чуть-чуть, то есть не свойственно нам были глупые потери, были глупые решения. Видно, что ребята волновались, была какая-то ответственность за результат. Вот. В половине в раздевалке я с ними поговорил, объяснил, что не надо об этом думать, просто, чтобы играли в свою игру. Может быть, оно это и воздействовало, но я думаю, что в этой игре просто ребята показали, что они хотят выиграть только через защиту. То есть они играли в защите, они отдавались полностью. Это принесло свой результат. Мы планируем, что некоторые ребята из этой команды лучше будут отобраны команду дублеров и наша традиция действительно Днепропетровске это стараться выступать достойно и побеждать на любых уровнях вот я надеюсь что мы чуть-чуть эту марку держим сезон был тяжелый в самом начале то есть ну и этот хороший итог такое завершение не могу сказать эмоции зашкаливают но мы все-таки нашли силы собрались мы долго к этой победе шли и наконец-то мы стали чемпионами я поздравляю мою команду все молодцы. Тренерский штаб, команда все. Фух, эмоции не могу. Во-первых, уставшие ребята. Во-вторых, все-таки команда Днепропетровска сильная. Много ребят, многие играют в ближнем составе. Опыт. Опыт еще раз опыт. Для нас этот сезон успешный, скажем так. Потому что ну, команда попала в финал, выиграла второе место. Потом дальше нас ждет, и многих ребят ждет еще финал один, 96 года. Потому что многие, половина команды, даже больше, младший на год. То есть я считаю, что это успешное выступление. У нас сбилась командная игра. Каждый переключился на себя, хотел доказать, что он может решить игру. А Днепр просто показывал свою игру и играл то, что он играет всегда. И поэтому мы как бы проиграли. Вчера мы выиграли тоже сильных соперников, я считаю. Сегодня проиграли в борьбе, поэтому сезон успешный. Второе место это тоже очень хорошо.